машины. Вот такую кучку собрал. Раз, два, три, 4, 5, 6. 3 штучки. 5 рублей вложились, и остальные 3 штучки тоже 5 рублей. Плюс еще ветер такой у нас. Порывами. Сейчас будем дальше стрелять. Попробую на 100, на 150 метров хотя бы популять. Такая позиция с крыши автомобиля. Заместо мешков куртка свернута. 100 метров. Сейчас будем стрелять. Неплохой вроде, мне кажется, результат для такой винтовки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Здесь крокодильчик был, я его отстрелил. Неплохо, неплохо. Линейки нету, но вот простой с Алиэкспресс. Дальнометр. У всех такие есть размеры. Вот он закрывает. Ну, почти закрывает. 100 метров. Сейчас поставим на 150. Дальше. Ну, он 146. Метров не зашли они. Получается, целился сюда, прилетали все вот сюда, сюда, сюда и, короче, вот так. Дальше было, стрелял сюда, вставлял сюда бутылку или рикошетом, может, ниже. Получается, вот пробил ее насквозь. А так не получилось. Подымал, все равно выше. Пульки уходят как-то. Ну, может, еще ветер. Вот. И пульки ложились. Вот она одна. Вторая вот там. Ну, ничего, потом надо больше щит взять, сделать, чтобы видно. Корректировку делать куда. А то так не видно, куда летит. И тогда будем пробовать еще раз. Но ветерок хороший. Или еще ветер. Такой вот ветер. Крал может. На 100 метров нормально, мне понравилось. Это просто заводской ствол, там все это, что не сделано. На 100 метров, как бы, ну, грубо говоря, там сантиметров 15 на 15 квадратик попадает, собирает кучку, и то это по такому ветру еще. Разогнал я. Пришел с Алиэкспресс этот хронограф 250 разогнал метров в секунду его. 265 разгонял, но что-то он сильно прожорливый стал. До 250 сбросил и нормально. Как бы на полную закачку от 100 до 200 где-то. Выстрелов 30-35 хватает. Ну, так вот.